Что ж, привет, народ, и мы продолжаем расследовать это дело, которое довольно-таки странное. И мы осмотрели еще один труп, кстати. Я не знаю, как я его упустил, но как-то я на него не посмотрел. Brian Vercotti suffered greatly. What a terrible way to die. A tattoo from Westgate Prison. Vercotti must have done some time there. He tried to stop the bleeding with his hand. Death was not instant. Так, плохо смотрел. Может, что-то держит в руке раны. The bullet penetrated his stomach. A dreadful wound. Да, смысл есть. Два выстрела, две раны, да. It would be my pleasure to... I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Пока что все сходится. Простите Лейтона, смотрите его вещи в Скотланд-Ярде. Искать в архиве. Что ж, давайте поедем на Бейкер-стрит и поищем в архиве информацию о браслете. Почему бы и нет? У меня сейчас 2 часа ночи. Я люблю по ночам. Знаете, по ночам хочется снимать. Хоть и сонные уже, но по ночам я снимать люблю. Потому что именно ночью, знаете, когда начинается новый день, с утра так ничего, слушай себя ленивым, и хочется встать утром и снимать. И все такое. Ночью, так сказать, день еще продолжается. И как бы ты его делаешь длиннее. Слава богу, знаете, что я сплю мало. Если я спаю, представляете, знаете, есть люди, которые спят там по 10, ну, я думаю, может, многие из вас спят там по 10 часов и все такое. Любят спать подолгу на выходных и все остальное. Но я нет, я понимаю, что если я буду долго спать, я ничего не успею. Старинный браслет. Старинное искусство. А это прекрасное старинное украшение, часть сокровища или нет, хорошо. Here it is. Быстро нашли. I need to continue my research in my archives. Почитать статью о древностях. 5 ионов метилены. Они были похищены. А в 1885. That is not the one I need. Вот. Вероломная кража. Here it is. One of the victims, Kenneth Butler, was involved in the story of the stolen Hellenistic treasures. A visit to his pawn shop should tell me more. Что, как он назвал его ломбард? Мне послушались какой-то порномагазин. Пойдем в Скотланд-Ярд, давайте опросим еще нашего свидетеля. Не свидетеля, а нашего как бы преступника. Пока что преступником остается тот Чапман, так что... Ребята, мы, пока что будем считать его преступником. Mr. Holmes, whatever brings you here so late at night? I'm interested in the case of young Leighton Chapman. He was arrested earlier this evening and accused of a double murder. I beg your pardon? That case is quite clear to the police. Or are there any new facts that we don't know about? Who knows, Inspector? Look, you are free to investigate, of course, Mr. Holmes. Chapman was arrested with a revolver in his possession, which you can find in the evidence room. The suspect himself is in custody. Did you find anything else on his person? A few personal belongings. Nothing particular, Mr. Holmes. Thank you, Lestrade. Что же, пытаемся осматривать вещи. Ну, ладно, там труп. Так, мне нужны вещи вначале. Где тут комната с вещами? Вот. А потом уже можно с ним говорить. Будет проще говорить. These cigarettes are filled with cheap tobacco. Nothing interesting. Так, далее. A cheap watch, bought with his own money, no doubt. So this is the gun that Leighton was holding when he was caught by the police.
It is a Webley revolver, a reliable weapon. It seems as though the shells were not removed from the cylinder. Так. Две пули отстреляны. 2 out of the 6 shells have been fired. There were 2 shots. Ну, кто знает, его ли это пистолет? Вот в чем вопрос. Его ли он? 2 убитых, револьвер Лейтона. Кеннет Батлер и Брайан Веркотти жертвы двойного убийства совершено одним человеком. Возможно, 2 убитых. Пропавшие ничего не украли. Два выстрела. Пока что сходится одновременный выстрел. Потому что их было 3. Сначала прозвучало одиночно, а затем 2 одновременно. Расположение стрелков выстрелы показались разным, потому что их из разных частей. Вот это более вероятно. Общее заключение. Бесспорные улики. Но пока что да, пока что не бесспорные, к сожалению. 2 убитых. Ну все, пока что проверить мы не можем, потому что пока что это нелогичная теория. Пусть и возможно. Поговорим с Чапом. Please. Да, мы знаем, пожалуйста, проводите к нам. Good evening, Mr. Chapman. Who are you? I've got nothing to say. It's all a mistake. Calm down, Leighton. I have come here to help you. To find out if you truly are innocent, as your younger brother Wiggins has told me. My brother? You know him? Then that means you're... Sherlock Holmes. Oh, blimey. All right, Mr. Holmes. I'll tell you everything. Давай свою версию событий расскажи нам. Ну, так я тебя изучу вначале. Тяжелая жизнь оставляет свои шрамы. Вырос на улице, врывается в драке. Недавний сики сопротивлялся, импульсивен. Деловой костюм, непыльная работа, клерк. Татуировка, сидел в тюрьме, совершил преступление. Как и у того старика. Good. Tell me your account of what happened. I left my work and I hurried up to see the fireworks in Whitechapel. I was late, so I decided to cut through Half Moon Street. I saw the first fireworks light up in the sky. I bumped into a constable on a corner before entering Half Moon. And then suddenly, what with all the firework flare, I saw 2 men. They were both lying flat in the middle of the street. I stopped where I was. I thought about turning back to the police, but as I was thinking of that, I saw a third person. He was leaning over the body that was furthest from me. The second I saw him, he raised his head and he stared at me. In a flash, I saw his gun, but he made a dash for it instead and he escaped through Whitechapel Street. Ну, этот старик тут быть не мог, он же хромает. So you might still have had time to return to the constable. I panicked. I didn't know what to do. Anyway, I approached the bodies just to see if they were still alive. I saw that one had blood pumping out of his stomach. He was dying. It was horrible. The second one was already dead. He had a hole in his head. He was holding a gun in his hand, though. I took it, and then I followed the third man. Interesting. Pray, continue. I turned a corner, and I saw the man standing in the middle of the street. He seemed to be in some sort of panic. And then, Mr. Holmes, something strange happened. I told the police and they laughed at what I said, but I swear to you, my words are true. I started running towards him. But then I was blinded by a flash. It was so bright that I hardly saw anything for a good dozen seconds. But I kept running forward. As I arrived in Whitechapel, I heard a woman screaming. And then I was caught by the police. But there wasn't a trace of that man.
Of course, then they found a gun and all that blood. I couldn't see the murderer escaping and all that mess. Perhaps I was still half-blinded at that moment. A thrilling account, my young man. Третий человек. Leighton, are you able to describe the person whom you saw standing in Half Moon Street? Well, I wasn't able to see his face at all. It was too dark, and he was too far away. I could see his silhouette. And what about that? Nothing so special. He was wearing a jacket. He was quite average in size and his weight. I see. Was there anything else that struck you at the time? No. But perhaps... It's strange, but I can't remember the sound of his footsteps as he was running away. Perhaps it was because of the fireworks or the surprise of me seeing him. Это интересно. Leighton, I confess I am puzzled. Why should a young lad like you take a gun from the hands of a dead man and set off in pursuit of a probable killer? I know. I keep wondering that, but at the time it was like a reflex. A criminal ought to be arrested, and he was armed. You were willing to risk your life. That was a little foolish, unless you wanted revenge. No, Mr. Holmes. I was just being brave and stupid. Узники Вестгейта. I'm sure that you were, but I believe that you may have recognized one of the victims, Brian Vercotti. You knew that gentleman well, did you not? However could you know that? You have a typical tattoo of the Westgate Brotherhood upon your hand. I observed exactly the same mark upon Mr. Vercotti. You came to know him from your sharing a past prison sentence. Am I correct, Mr. Chapman? Oh, God. You're right, Mr. Holmes. Would you tell me a little about Brian Vercotti? We were convicted for a robbery. Once in prison, both of us joined one of these fraternities. During that year, we tried to help each other out, you know? You were quite young then, I believe. Yes, Mr. Holmes, we were. We'd only stolen a pound of meat. After we were released, and when I saw what my little brother had become, I decided to work towards living an honest life. And Vercotti? He had a hard time. His sister had died in a Whitechapel dispensary while he was in prison. He had no family anymore. Our paths split. He fell back into crime. So you lost him? Yes. And for around 2 years, I heard no news of him at all. We shall see you soon, young man. Что ж, попытаемся соединить связующее. Старое знакомство, показания Лейтона. Старое знакомство, показания, общее заключение. Ничего. Жестоко убийство был совершен по мотиву личной вражды. Пока что все указывает на это, но что-то тут не то. Чтобы оправдать себя. Но пока что все это похоже на вот это вот показание Лейтона. Так, стоит на браслете. На остальном браслете спросить-то некого особо. Ну, в ломбард поедем для начала. Потом уже будем представлять себе все остальное. Где же мой обожаемый ломбард? Это паб? Это ломбард. И даже ключ подошел. Да, просто идеально. Давай, пускай меня. Crampons and a sharp ice axe would only be brought here by a mountaineer.
Не знаю, почему это объект интересен, ну ладно. A flare pistol. Perhaps it was pawned by a destitute sailor. Из нее можно выпустить сигнальную ракету. A flare. Так, еще что у нас имеется? Это все объекты интересны, но мы с ними ничего сделать не можем. Пойдем на Хафман-стрит. Посмотрим, что у нас тут имеется. Нужно представить себе, как это все было. Ну, давайте представим. Используем воображение с радугами и понями. What's up with you, lad? What are you waiting for? I'm waiting for my brother to be released. Your brother? The one that you caught, beat up and imprisoned. Ah, the murderer. He ain't killed no one, copper. Watch your mouth, lad, else you'll be joining that worthless brother of yours. Ну ладно, не надо с ним так жестко. Может, тяжело. Так кто же мог выстрелить дважды? А если вот это? I am unable to see any higher. I need to find something to lift my lamp. I am unable to see any higher. I need to find something to lift my lamp. Сейчас поищем. It would be my pleasure to assist you with your investigation, Mr. Holmes. Сейчас I'll do найдем. anything to save my brother, Mr. Holmes. Багор, точно. Багор всегда поможет. This should be useful. Так. Nothing interesting here. Стена, значит, пуля сюда не полетела. This is most definitely a bullet hole. The brick cracks are fresh. Понятно. Watson, there was a third shot fired in this street. Выстрелов было 3, двое убит, третий выстрел. Заявление Лейтона об одетом выглядит правдоподобно. Наличие еще одного пистолета, не обнаруженного до сих пор. Третий выстрел, показания Лейтон, двое убитых. Значит, был один промах. Брайан погиб при перекрестности боеприпасов, один из них исчез. Ну, может быть и двойное. Я даже не знаю, давайте двойное пока поставим. Пока что это логичнее. Двойное убийство.
Описание Лейтон, 2 убитых. Оправдать Чапмана, обсудить Чапмана. Нет, давайте пока не будем делать преждевременных выводов. А выводы попробуем сделать хорошие в следующей серии, ребят. Так что увидимся в следующей серии. Надеюсь, вам нравится. Мне интересно, кстати, кто же третий человек?